Ничего, живу потихоньку. Без тебя, представляешь? Смогла. И опять научилась петь громко и мечтать в тишине допоздна. Научилась быть той, кем хотела. А хотела быть, знаешь, другой. В первый раз ничего не задела. В первый раз я иду по прямой. Переписки читать перестала, удалить бы их, но не могу. Как ни странно, я понимала, что до финала с тобой не дойду. И ушла. Позабыли с дороги и обещаю не вспоминать. Ничего. Все пройдет понемногу, если заново не начать. Не вернусь. Говорю тебе смело, не прочтешь ни единой строчки. И спасибо за все, что ты сделал. До свидания. Я ставлю точку.